Друзі, привіт! Сьогодні у мене буде розповідь присвячена промисловому розвитку нашого регіону на початку ХХ століття. Промисловий розвиток був пов'язаний з декількома факторами, одним із яких є розвиток залізниці. Перша гілка залізної дороги була прокладена в наше місто в 1873 році. Це дало значний поштовх для розвитку промисловості в нашому краї. Та вже наприкінці 19 століття, у всіх південних регіонах Російської імперії відбувся значний бум промислового розвитку завдяки пошуку корисних копалин. Така ж доля була і на території Олександрівського повіту, де почався значний розвиток промисловості. Олександрівськ почав займати значне місце в промисловому розвитку півдня імперії. Вже на початку ХХ століття вирішується питання про будівництво залізнодорожної гілки Другої Катеринської залізниці на південь. Розглядається два варіанти будівництва південний і північний. Що для мене було цікавою несподіванкою, тому що я особисто нічого не чув про південний варіант дороги. Та я про все по порядку розповів мовою документа. Отже, починаємо. Буде цікаво. На новую дорогу возлагається прежде всего освобождение от избытка грузов Екатерининской железной дороги. для увеличения паровозоспособности, которые исчерпаны уже все средства и положение которой в смысле загруженности главной части ее магистрали Авдеевка-Любимовка представляется теперь критическим. Затем проектируемая дорога, являясь как бы третьим путем двухпутной Екатерининской и назначенная подобно последней, служит интересам горной промышленности Юга России, имеет целью также прислужить и оживить новые районы, по которым она пройдет. Ввиду благоприятного решения данного вопроса на высших правительственных сферах и в силу высочайшего повеления, последовавшего 26 мая 1900 года, прошлым летом были произведены изыскания по постройке новой дороги, которыми и намечены два варианта – северный основной и южный. С востока от Волновахи до Царь Константиновки на расстоянии около 75 верст, из запада от Долгинцева до Никополя около 90 верст – Оба направления совпадают. От Никополя железная дорога по северному варианту делает дугу с изгибом на север и переходит Днепр у Кичкаса, близ города Александровска. По южному делает изгиб к югу и пересекает Днепр непосредственно у Никополя. Постройка дороги по тому и другому варианту не представляет особых трудностей. Впрочем, переход Днепра у Никополя сопряжен с значительно большими расходами, чем у Александровска так в последнем месте представляется возможным построить мост всего в 100 саженей длины, утвердив его на природных береговых скалах, тогда как у Никополя пришлось бы пересекать на значительном пространстве пойму Днепра высокой дамбой и устроить мост протяжением более 2 версты. В отношении обеспечения будущей дороги водой оба варианта не разлучаются резко друг от друга – Определенные сведения мы можем дать здесь лишь относительно участка северного направления Цариконстантиновка-Александровск. По свидетельству горного инженера Вознесенского и профессора Соколова, Юго-Восточный угол Александровского уезда у села Цари-Константиновки вообще обилен водой относительно же реки конки, вдоль которой проектирована дорога. Упомянутые исследователи дают такие сведения. В верховьях по определению 21 июля. Конка расходует воды 109 440 ведер в сутки ближе к городу Александровску у села Камышевахи. Расход воды выражается уже по определению 28 июня 655 800 ведер. В этом месте одна небольшая балка дает 72 072 ведра в сутки. Из приведенного здесь анализа видно также, что в указанном направлении можно найти воду вполне пригодную как для питья, так и для питания паровиков. По стоимости земляных и других работ оба варианта также мало различаются. Хотя несравненно большая населенность участка Царь Константиновка Александровск Никополь по сравнению с участком Царь Константиновка Пришип Никополь и позволило бы высказать предположение, что земляные, например, работы можно было бы расценить для северного варианта дешевле, чем для южного. Кроме того, значительное число кирпичных заводов в городе Александровске, из которых три работают гофманскими печами и которых производительность превышает 20 миллионов штук кирпича. Проход дороги по местностям, где производится постоянно обжиг гипса и извести камышеваха жеребец. По местностям, богатым строительным камнем, жеребец Дарьевка и другие – Меньшее расстояние строительных районов от Днепровских плавней и особенно от Александровска. Все это позволяет высказать предположение, что стоимость каменных, кирпичных и деревянных работ окажется меньшей для северного направления. Собственно же, в Александровск строительные условия настолько удобны, что кубическая сажень капитальных кирпичных жилых зданий стоит в постройке от 34 до 35 рублей. Все городские общественные здания до 55 рублей. Изысканиями определено, что южный вариант 366,17 версты, оказался на 37,5 верст. Короче, северного 403,66 верст. Этот факт создает солидное преимущество для южного направления. Однако же другим обстоятельствам значения его Разница между протяжением воздушных линий царя Константиновка Кичкас. Днепр, Никополь, Царь Константинов, Капришев, Никополь выражается цифрой около 10-15 верст. Так что северный вариант удлинен на огромную в техническом смысле величину, около 10%. Быть может такая разница объясняется некоторыми промахами при производстве изысканий. И быть может будет еще время их исправить. Но оставляя в стороне сделанное предположение, мы не можем не считаться с положительным фактом. Несравненно большей длины моста через Днепр. У Никополя больше версты, чем у Александровска. Благодаря этому переход поездами моста у Александровска потребует меньше времени. Предположив, потому что указанная выше разница в расстояниях выразится 30 верстами, попытаемся изобразить в рублях ценность, рассматриваемого преимущества южного варианта. За основание расчетов возьмем соображения, высказанные комиссией по новым железным дорогам и коммерческими данными. Товарищ, товарища Верховцева, по обследованию районов проектируемой железной дороги. Между станциями Волноваха и Долгинцева на всем протяжении проследует в год 266 миллионов пудов разных грузов, что соответствует 10 555 поездам, которые сделают для пробега лишних 30 верст. 316 650 или кругло 317 тысяч поездоверств, принимая расход, зависящий от эксплуатации дороги в 60 копеек от поезда версты, получаем около 190 тысяч рублей ежегодного расхода на проезд грузами лишних 30 верст по северному варианту. Предположив затем, что в течение следующих 5 лет грузы этого рода возрастут вдвое и начисляют 4% годовых на эти излишние расходы, мы увидим, что за этот срок казна или промышленность потеряет около 1,6 миллиона рублей. Мы преднамедленно вошли здесь в лишние, быть может, потребности. Сделали даже преувеличение расчеты, имея в виду, что более короткое протяжение южного варианта это единственное заслуживающее внимание его преимущество. Итак, преимущественно южного направления оценивается за 5 лет в 1 миллион рублей. Сумма небольшая по сравнению с строительной стоимостью всей дороги. И полагаем, ничтожная, даже незаметная, сравнительно с выгодами северного варианта. Входя ниже в более подробное рассмотрение важности в промышленном и коммерческом смысле северного направления, мы здесь укажем, что на два выдающиеся его преимущества – Река Днепр представляет такой могучий водный путь с неограниченно большой пропускной способностью, что приближение его к восточному промышленному каменноугольному району – задача капитальной важности. Северный вариант прекрасно решает эту задачу, соединяя железной дорогой Волноваху с вершиной, выгибающейся на восток дуги Днепра. Таким образом, новая дорога по северному варианту соединит дешевым путем сказанный район с Херсоном, Николаевом, Одессой и Черным морем. Между тем, южный вариант удаляет восточный промышленный район от Днепра на расстояние до 60 верст. С западной стороны железная дорога соединяет также кратчайшим путем Долгинцева с рекой Днепром. Соединяет в то же время две важные пристани Днепра тогда как южный обслуживает только одну, и притом менее важную, совершенно неблагоустроенную и не имеющую данных для широкого развития в будущем. Второе преимущество северного варианта. Не менее важно, к близкому будущему северный вариант, помимо других его удобств, сделается кратчайшим путем между рудным и каменноугольным бассейном, что и прекратит дальнейшее нарастание убытков, вытекающих из большей длины северного варианта. Из излагаемой диаграммы ясно видно, насколько быстро и правильно развивалась деятельность Екатеринославского железнодорожного провозу, горно-промышленных и других грузов. Можно, казалось бы, не сомневаться, что по происшествии нескольких лет количество провозимых грузов достигнет размеров, превышающих пропускную способность этой дороги даже усиленной ныне проектируемым вспомогательным путем, чем будет вызвана необходимость положить по последнему, на последнем вторую пару рельс и соединить Александровск с Любимовкой, как это проектировал Верховский. Такая комбинация сократит протяженность северного варианта на 50-60 верст. В таком случае участок дороги Александровск, книга долгинцево также обеспечен был бы в достаточной мере местными грузами. Марганцевая руда, хлеб и грузами, следующими от Долгинцева к Днепру. И сказано следует также, что северный вариант лучше обеспечивает правильное развитие горнопромышленной и железнодорожной сети в будущем. По географическому положению важнейшим населенным пунктом в районе как северного, так и южного варианта новой дороги является город Александровск. Расположенный на Днепре в том месте, где река миновав пороги и узкое каменистое русло, вновь становится судоходной. Соединенный этой рекой непосредственно с такими портами, как Одесса и Николаев, занимая центральное положение в Южной России, Александровск необходимо приобретет первенствующее значение в торгово-промышленной жизни края. В Александровске имеется 8 паровых мельниц с производительностью более 2 миллионов пудов, 7 заводов земледельческих машин и орудий, изготовляющих, кроме других предметов, до 6 тысяч штук жатвенных машин, 10 крупных мастерских, изготавливающих брички, велки и другие предметы, и около 30 и более мелких и так далее и тому подобное. Грузооборот Александровска только по железной дороге выражается цифрой в 21 миллион пудов. Из диаграммы видно, как незначительны в этом отношении все остальные пункты Курска-Харьковской-Севастопольской железной дороги, начиная от Павлограда и кончая Мелитополем. Сумма прибывших грузов в Павлоград, Мелитополь и другие станции этого участка значительно меньше числа грузов, прибывших только в город Александровск, на железнодорожной линии Курск-Харьков, Лозовая-Севастополь и Феодосия грузооборот одного лишь Харькова превышает грузооборот Александровска. Все остальные города Курск, Феодосия, Севастополь стоят гораздо ниже его. Город Александровск составляет неразрывное целое с прилегающими к нему предместьями Шинвизы, Николаевка и Вознесенка. Вместе с ним население его выражается цифрой около 32 тысяч душ. Уже теперь Александровск с расположенным вблизи его Хартицким районом в отношении фабрикации некоторых сельскохозяйственных машин и орудий не имеет себе равного на всем обширном пространстве Юга России. Здесь зародилась и получила широкое развитие, например, фабрикация жатвенных машин и букеров, которые своей дешевизной и прочностью приобрели широкую известность. Склады Александровских заводовладельцев имеются в Поволжье и даже в Сибири описанное выше географическое положение города Александровска и особенно ближайшее расстояние занимаемого им угла Днепра каменноугольному промышленному району создает условия, благоприятные для Александровской пристани. Съезд горнопромышленников Юга России, оценив важность этой пристани, еще в 1877 году возбудил ходатайство об упорядочении ее. Подобные ходатайства повторялись до 1896 года 8 раз. С устройством в 1896 году у Алекс Затона съезд снова возбуждает ходатайство о расширении его и о снабжении перегрузочными устройствами. Уже одна настойчивость, неизменная в течение 20 лет в упомянутых ходатайствах съезда, горнопромышленников достойна внимания. Устройство названного Затона дало сильный толчок к развитию Деятельности Александровской пристани Привлекая первоначально грузы преимущественно гужевые Эта пристань в последние годы как бы совершенно неожиданно завоевала большой хлебный рынок Далеко оставив за собой Бердянск, Мариуполь, Таганрог, Севастополь Сравнявшись даже превзойдя Феодосию Хлебные грузы стекаются к Александровской пристани И железные дороги за 500 и более верст с севера за 200-250 верст с востока, даже с местности несравненно ближе расположенных к Мариуполе и Бердянску. Количество прибывающего по железной дороге хлеба по годам изображены кривой на приложении. Наравне с этим гужевой привоз хлеба не уменьшался, колеблясь в зависимости от урожая от 6 до 10 миллионов пудов в год. Успехи, достигнутые Александровской пристанью, объясняются понижением фрахтовых что в свою очередь зависит от развития речного судоходства и устройства Министерством путей сообщения о речной гавани затона. С дальнейшим же с усовершенствованием пристани и улучшением судового хода фрахты понизятся еще более. И тогда произойдет полный переворот в направлении движения некоторых грузов. Так, например, каменный уголь для всего Приднепровья, для Херсона, Одессы и Николаева с района станции Екатерининской железной дороги, Рудничной, Мушкетова и других пройдет через Александровск, а не через порты Азовского моря. Успехи южного варианта в этом отношении гадательны и во всяком случае отодвигаются в более отдаленное будущее. Защитники южного направления вспомогательной Екатерининской железной дороги указывают, между прочим, на преимущество Никопольской пристани перед Александровской. Утверждают даже, что в Никополь приходят морские суда, что Никополь – обыкновенное место перегрузки кладей, идущих из города Александровска. Такое утверждение не согласно с фактами. Между Александровском и Никополем имеются перекаты, затрудняющие судоходство. Но такие же перекаты существуют и ниже Никополя. Причина, вызывающая образование перекатов, и там и здесь одна и та же. Широкая пойма Днепра, плавни, делающая неустойчивым фарватор. По отзывам судовладельцев, указанное неудобство можно легко устранить посредством землечерпательной машины, более легкой, чем имеются теперь на Днепре. Морские суда, если можно так назвать, большие баржи, идущие на буксире у пароходов до Одессы, одинаково грузятся в полую воду и у Никополя, и у Александровска. Точно так же на обеих пристанях весной грузятся небольшие парусные судна – шаланды, водоизмещение менее 60 тонн. Для следования в Одессу суда перегружаются не в Никополе, а в Береславе, Каховке, иногда в Херсоне. Во всем остальном преимущество на стороне Александровской пристани – значительное протяжение фронта погрузки, удобство для стоянки судов, дешевизна погрузки, ровная местность, большие удобные площади земли для выгрузки товаров, изъятые из частного пользования. Ни одним из перечисленных удобств Никополь не располагает. Здесь берега круты и даже обрывисты, удобных мест для стоянки судов нет. Прибрежная земля принадлежит частным владельцам, взимающим произвольную плату за пользование землей для нужд судоходства. Для того, чтобы привести Никопольскую пристань в такое же состояние, как Александровская, потребовались бы огромные затраты. Да едва ли это и возможно. Приведенное сравнение сделано нами на основании отзывов семи пароходовладельцев обществу частных лиц, отправивших в 1899 году на своих судах из Александровска более 12 миллионов пудов разных грузов. Участок дороги от Никополя до Царя Константиновки сплошь проходит по крупным населенным пунктам и по местности, забилующей минеральными богатствами. К северо-востоку от Никополя расположены богатейшие марганцевые рудники, эксплуатация которых будет убыточна или даже невозможна, если их обойдет железная дорога. Далее следует Хартицкой промышленный район, широко развитым, как и в Александровске, мукомольным делом, фабриками земледельческих машин и орудий, экипажными и другими потребляющими. Тысячу, э, 1477 тысяч пудов сырья и производящими 2831 тысячу пудов изделий. Далее по левой стороне Днепра около села со открыты залежи железной руды. На землях города Александровска также найдена руда с высоким содержанием железа до 60%. Вблизи Александровска у села Натальевки имеются ломки гранита высокого качества, который вполне пригоден для тески и полировки. Каменотесный промысел поставлен здесь выходцами из Италии. От села Большой Екатериновки почти даже жеребца идут сарматские известняки, годные как для обжига извести, так и для металлургической промышленности. Известняк этот уже и теперь поступает на заводы в количестве более 5 миллионов пудов в год. Около Полох и дальше местность богата каолином, который уже разрабатывается. На землях Белогорьевского общества существует руда. Земля уже сдана в аренду для разведок и эксплуатации. Далее на юго-восток имеется в изобилии камень, годный для всякого рода строительных работ и особенно для изготовления плит. По всей этой линии расположены крупные села с населением 7, 8 и до 10 тысяч душ город Орехов. Общее число жителей в районе Тичкас, восточная граница уезда, 128 тысяч 500 душ, которые получают разного рода грузов 6381 тысяча пудов и отправляют 6 миллионов 381 тысяча пудов и отправляют 11 миллионов 148 тысяч пудов. Приведенный беглый обзор показывает, насколько удачно изображенное направление дороги по северному варианту. Избранное направление дороги по северному варианту. И насколько широко может развиться здесь промышленная деятельность с проведением дороги. Южный вариант в этом отношении стоит, по-видимому, гораздо ниже северного от Пришиба до Никополя он пролегает по местности сравнительно пустынной. Если говорить о будущем, то все преимущества тоже на стороне северного варианта. Защитники южного направления указывают на возможность возникновения крупного предприятия около Никополя с проведением дороги. Но, во-первых, эта возможность не исключается и при северном варианте. А во-вторых, сторонники северного варианта стоят в том же случае на более твердой почве, имея в руках факт за арендование у города Александровска 50 десятин земли в целях устройства металлургического завода с доменными печами. При этом прилагается список населенных пунктов с обозначением производств, населения и богатств недр земли. Перехода к исследованию количества грузов, которые направятся по проектируемой дороге, заметим прежде всего, что соответствующие расчеты тщательно произведены Верховцевым и комиссией по новым железным дорогам. Имея же в виду, что некоторые изменения, внесенные изысканиями в протяжении северного и южного вариантов, не имеют в данном случае существенного значения, мы ограничимся посмотрением движения лишь некоторых грузов. Как указывалось выше, важным преимуществом северного варианта меньшее расстояние Днепра от каменноугольных копий, благодаря чему по новой дороге, северный вариант, пойдет уголь в районы Нижнего Приднепровья. Этого преимущества южный вариант не имеет. Кроме того, как потребитель угля, северный вариант значительнее южного. Металлургические заводы, находящиеся вблизи Екатеринослава, наиболее крупные потребители марганцевой руды. Едва воспользовались бы услугами железной дороги, если бы она приняла южное направление. Из диаграммы номер 4 видно возрастание привоза марганцевой руды на Александровскую пристань. Можно думать, что и в будущем эта руда не изменит своего пути, если дорога не пройдет по северному варианту. Следует заметить также, что на последнем съезде горнопромышленников выяснилось, что разработка марганцевой руды в близком будущем может принять огромные размеры. Поэтому особенно важно обслужить железную дорогу, как западная от Никополя, так и восточные рудники, что не достигается южным вариантом. Как видно из представленных нами сведений, северный район особенно богат известняками, камнем строительным и для тески. Три года назад флюсы вовсе не вывозились из района города Александровска. Теперь их вывозится до 6 миллионов пудов. 50% увеличения за этот срок движения известняка по Екатерининской железной дороге – падает на Александровский район. Из приложенных сведений видно, что вероятность появления железной руды как местного груза гораздо возможнее по северному направлению, чем по южному. В настоящее время большинство лесных материалов, необходимых для угольных копий по линии Ясиноватая Мариуполь и ее ответвлений, поступает с западного края по железным дорогам. Весьма возможно, что с проведением дороги на Александровск сказанный лес пойдет по этой дороге. Сделанное предположение едва ли можно допустить по отношению к южному варианту. О значении Александровского и Хартицкого района в фабрично-промышленном отношении говорилось выше. Все данные говорят за то, что перевозка земледельческих машин и орудий, железа, стали и чугуна интенсивнее будет по северному варианту. По вычислению Верховцева, дорога северного варианта перевезет хлебных грузов 15,5 миллионов пудов. Южного 19,7 миллионов пудов, что составляет кругло 40 и 53 тысячи пудов на версту. Александровск, Бердянск, Мариуполь, Геническ, Севастополь и Феодосия вместе взятые стянули к себе в 1890 При хорошем сравнительно урожае 22,2 миллионов пудов хлеба. Если бы к названным городам применить взятую для проектируемой дороги норму, то они должны были бы привлечь к себе до 60 миллионов пудов хлеба. Быть, может, правильнее было бы для исчисления количества хлебных грузов воспользоваться опытом существующих дорог, тем более, что последние находятся в условиях, аналогичных условиям дорог проектируемых. Прилагаемые чертежи показывают наглядно, как двигаются хлебные грузы по дороге Севастополь-Бердянский-Мариуполь. Комбинируя заключающиеся в них данные, можно допустить, что северный вариант даст хлебных грузов не более 9 миллионов пудов, южный не более 7-8 миллионов пудов. Таким образом, в отношении хлебных грузов северный вариант следовало бы поставить выше южного. Изложенное здесь позволяет вывести следующее заключение. Северный вариант представляется единственно удобным для правильного развития железнодорожной и горнопромышленной сети в будущем. Он соединяет кратчайшим путем каменноугольный промышленный район с Днепром, с портами Херсоном, Одессой и Николаевом. Северный вариант пересекает более промышленные районы, обслуживает более полно марганцевые рудники. В районе Северного Варианта находится большее число фабрично-промышленных заведений. И такой узловой промышленный центр, как Александровск, местно-северного района изобилируют минеральными богатствами. Заканчивая эту сабиску, мы позволим себе сосладство на авторитет 40-летней опытности покойного Аа Верховцева и съезда горнопромышленников, которые высказались. за северне направлення вспомогательной Екатерининской железної дороги. Сподіваюсь, що я вас не дуже втомив цим документом. Для мене він був досить цікавий. та Вважаю, що і для наших містян, для запоріжців і для мешканців нашого регіону цей документ теж цікавий, тому що він дає нам розуміння розвитку нашого регіону на початку 20 століття. А що для мене цікаво, що, можливо, би південний варіант залізної дороги все ж таки в майбутньому зіграв би досить для нас приємну роль. Тому що якби він існував, то, можливо, не було б тоді створене Каховське водосховище. Тому що ця залізна дорога проходила б повністю через територію Каховського водосховища від міста Нікополя до Пришиба. Вона б йшла б повністю по плавням. Але так сталося, що він не був тоді вигідним, був зроблений північний варіант. Тому залізна дорога дала початок розвитку, інтенсивного розвитку нашого міста. Що, сподіваюся, вам було цікаво. Підписуйтесь на канал, далі буде.